Потому что я дурачок, блядь, и все. Обряд теплый венчик. Надеваем кондомы. Здесь, смотрите, интересные конструкции. Я тут! Одевайся. Мы идем в Макдоналдс. А можно с вами договориться? Всем привет! С наступлением весны вас. Первый день весны. С наступлением весны! Вы чё? Мы так ждали! Ура! Пришла весна! У нас сегодня по плану Масленица. Надеюсь, что получится добраться до всех гуляний и взять вас с собой на гуляние. Сейчас идем на спектакль какой-то. Вот. А потом едем на следующее гуляние. Может быть, блинки поедим даже. Посмотрим. Царь Максимилиан будет суд судить, наряд рядить над сыном своим непокорным Адольфой. И ряд рядить над сыном своим непокорным Адольфой. И над царством нашим, как убийца. Спектакль оказался не очень, как многое на подобную тематику в наше время. Как враги наши земли пытались захватить, как там суд над кем-то учинили. Ну, я ушла оттуда. Ушла за блиночками. Купила я блинки 3 штучки, малиновый чай, джемчик манговый. 50 рублей джемчик стоит. Ну, решила себе позволить. Сжигаем старое чучело, новое, хотела сказать, уже должно быть на подходе. Новая жизнь, новая весна. Поваляюсь на траве маленько. Я надеюсь, мы эту весну встретим с вами гораздо более с позитивными мыслями, чем было раньше. Понимаете, как рождение вот раньше было? Ну, вы поняли. Что там? Я надеюсь, у нас будет с вами в этом сезоне крутые фестивали, уютные посиделки, красивая ванна, картошечка, приготовленная на костре, какао, полезные салатики и всего-всего. Вот вместо того, чтобы чушь всякую собирать, чертей всяких окучивать, я вам сейчас зайцев покажу. Вот, я вам лучше зайцев покажу. А можно с вами договориться? Я нахороводилась, побывала уже в 2 хороводах, а заснять не получилось там. Надо же 2 руками сцепляться. Сейчас перед уходом ярмарочку с вами обследуем. Посмотрим немножко, что там дают, какие блинчики, какие супчики наливают и какие цены. Я вам это зацепила, да? У вас салфетку возьмите. Ну, я решила свое достать. У меня чай, курочка, бутербродик там. Кура! Короче, и все, за все прибыль. У них нет валют, но здесь
Надеваем кондомы. На память выкручиваем. Выразительно. Идет? Да. Они все шпильки легкие гнутые. нашел. А остальные Как куда их пойдут? сталкеры. А остальные куда пойдут? Эти я еще, может, и в дело пущу. Специальный обряд теплым веничком. Доброе утро нового дня уже. Мы хоть и спим, но уже пора идти в Макдоналдс. Потому что я открыла их сайт и соблазнилась на новый бутерброд с индейкой. Раньше там только с ветчиной были на завтраке. Одевайся, мы идем в Макдоналдс. Давно там не была, а здесь такое соблазнение. Сайт открыла зачем-то. Сердце выпрыгивает из груди. Чтобы сделать, чтобы успокоиться. Вот на что я соблазнилась. Это, лучше планирую чай, хотя от него мне не очень будет. Также макарони, хотелось бы, дороговато. И вот это. Заходим. Идем в уголок, садимся туда подальше. Вот он, весь свой завтрак. Макарон не взяла уже, не смогла позволить. Пунш можжевелово-брусничный, простой ягодный вкус, без пюре, горячий был, не надо ничего добавлять, потому что в Бургер Кинге ты добавляешь еще такой специальный пакетик. Вот яичница с хлебцами такими, джемчик клубничный. И вот он, бутерброд. Он неплохой, вкусный. В принципе, ничего. Я чихнула, и человек обернулся. Увидела Camel на полу. Не знаю, там ничего нет. Просто интересно. Хотела вам показать две покупки. Джинсы я уже показывала на стриме. Приобрела в Фамилии. Здесь, смотрите, интересные конструкции. То есть они держатся на шлейках для ремня. Но ремень тут, конечно, не уместен. И рваные они вот здесь. Я впервые такие видела. И просто потому что сели нормально, вот я и взяла. Вот так смотрятся в полный рост. Вот вам красиво показать. Вторая покупка, косметичка с Алиэкспресс уже. Hello Kitty. Я хотела без надписи, хотела просто с кошечкой. Охотилась, смотрела, но так она там и не появилась в наличии. Только вот такая с надписью. Сетчатая с двух сторон. И такой материал. Можно класть все, что хочешь, все, что угодно. Вот такие две покупки на сегодня. Я сделала тем временем тунчика, один маленький. И вот такую лапшу новую. Это вот такая лапша. Примерно 7 минут варится. Такого типа лапша, она, как правило, безвкусная. Не как спагетти. Возможно, потому что она для последующего обжаривания. Для вока, для китайских супов и так далее. Безвкусная поэтому. The Bluetooth device is ready to pair. Я тут! Это утро уже следующего дня. Я помою томаты. Вот такую зелень. Вместе вот с такой зеленью будет салат с моцареллой. И поставила молоко безлактозное, кипятиться. Решила вот купить, попробовать. И будет вот такая каша. Здесь просто варится. Вот на 600
миллилитров добавляется один вот такой пакетик. Мне много, я просто разделила пополам другой пакетик. И не 600, а 300 миллилитров примерно молока. Но мне сложность в том, что я почему каши хочу, но редко готовлю. Потому что очень сильно прилипает потом. Неважно, даже если я постоянно нон-стоп мешаю все. А эта тарелка в мультиварке не приспособлена. Нужна все-таки плита для такого. Вот это вкусно. Вкусная каша. Если еще орешки добавить немножко. Чуть-чуть шоколадика. Чуть-чуть. Варим кашу. И надеемся на все. Собираемся. Надеюсь, на каточек попадем. Сначала выйдем в ларек, потом на каток. Нервничаю перед выходом, всегда живот начинает трястись. Надеваю комбинезончик. Часто такое бывает, что лямка потом сползает с какой-нибудь стороны и висит ниже куртки. А один раз я не поняла, что это было, я оделась, куртку накинула, это было, не дома, куртку накинула, и меня что-то железное сзади по голове ударило, вот это была штука. Вот оно у меня отсоединяется в рандомный момент. Я раздеваю догола малую. Я больше не видала ее аппаратуру. А я хочу ее, если хочу, то буду. Так что, если все-таки попадем на каточек, я беру паспорт. На всякий случай. Ну или там залог уже сейчас берут 5000. Я слышала, где деньги? Где деньги такие? Дороговизна. Или пойти снять, все равно же как залог. Она мне вернется. Никуда мы не попали, потому что я дурачок, блядь, и все. И опять ничего не получилось туда попасть. Вот, я надеюсь, как только, так сразу я включу это видео следующее или посмотрим, как на трансляции. На каток пойдем в любом случае. Целую и до встречи.